Делаем распаковку секатора Crazy. Неплохо сидит в руке. Открывается таким образом. Ну и сейчас смотрим, как он режет. Начинаем с маленьких веточек. Вообще без проблем. Веточка побольше, с сантиметр, наверное. Опять же, никакого усилия я не ощущаю на руке. С сантиметра почти 1,5, 2, наверное, ближе. И вот за 2 итерации он режет. Ну и теперь попробуем уже совсем большую. Немножко непонятно мне еще как режет. Приноровиться надо. Но, как мы видим, ровный срез. Напряжения на руки нет никакого. Есть такая маленькая штучка здесь, чтобы очищать лезвие. Ну, в общем, достаточно достойный секатор. Приятно лежит в руке, приятно режет. Рекомендую.